Меня зовут Олег Донцов, я депутат городского совета Славянска и редактор газеты объявлений Славянские верности. Значит, очень приятно, что сегодня сама громада, сами люди изъявляют желание и приходят сюда. Потому что на самом деле, вот Анатолий Петрович сказал, пригласим сюда городского голову, еще кого-то, ничего это не даст. Потому что я вам скажу так, мы вот присутствуют люди, которые неделю назад пикетировали Донецкую область администрацию, с нами никто не поговорил из администрации. Я, я уже я... на протяжении 10 дней пытаюсь добиться и от нашего мэра, и от нашего городского совета, и на прошлой сессии, вот эту среду, внести это вопрос был в поездку дня, чтобы мы городским советом Выступили против разработки и добычи славянского ну, сладкого газа в наших регионах. Никто не поддерживает. Поэтому сейчас осталось только одно: чтобы люди сами запретили и не дали разрабатывать и, дел... и копать эти вышки в своих огородах. Потому что на самом деле нас уже с вами давно продали. Продало наше правительство, продали наш Верховный Совет, и я не побоюсь этого слова, и наш облсовет. Что сейчас происходит? Ивано-Франковская и Львовская область не дают разрешения и не дают согласования на разработку и проведение добычи сланцевого газа. И та компания «Шеврон», которая победила там в конкурсе, она сейчас ведет работу, проводит там общественные слушания. У нас этого ничего не было. У нас приняли, облсовет одобрил и уже рай администрации согласовали. И теперь вот я на эту сессию выносил вопрос, чтобы мы обратились и о том, что даже от Славянска ничего не зависит, зависит действительно от поселковых и сельских советов. То есть там где Знаменка, Черкасская, Болбасовка, вот там люди должны собираться около своих посоветов и заставлять своего поселкового сельского голову, чтобы он писал и выступал против. Иначе нас уже никто не спрашивает. Есть уже прецеденты, приезжают в этом году уже летом в Студенках шурфы закладывали, вот, без всякого разрешения. И дело в том, что то соглашение, которое подписали на уровне э, министра экологии, оно дает право инвестору без всякого разрешения местных советов проводить э, разведку и добычу сланцевого газа. Поэтому вот сейчас, сейчас выступят еще экологи, представители наших организаций, расскажут об экологических рисках. Вот. Но на самом деле, каждый из вас должен прийти домой позвонить своим родственникам, у кого живут вот в сельских поселковых советах, чтобы они там активизировали громаду. И только так, вот, пикетируя каждый день, каждую неделю вот эти поселковые сельские советы можно отыграть назад. Тогда они не решатся. А иначе, я вам говорю, они завезут, они уже завозят и они начнут бурить. И тут вот Загородка Иванович рассказывал, где тоже депутат нашего горсовета, у него без разрешения всякого приехали и начали, ну прямо в огороде чего-то там искать. Разрешите предоставить слово Галине Олениковой. организация мамы, 86. «Мама-86». Добрый день, спасибо, что <связывается> вы пришли. Я очень рада, что наши жители ну, сами… покажите, нажать. Выходим. Покажите, Большое спасибо вам, что вы все пришли и э, что э... Не беспокойтесь о своем будущем и о будущем своих детей и внуков. Я смотрю очень много людей старшего поколения. Я представляю экологическую общественную организацию, которая занимается вопросами именно здоровья и влияния окружающей среды на здоровье человека. И, в частности, проблемами питьевой воды в Донецком регионе я занимаюсь уже больше 15 лет. И когда я узнала, что у нас планируют добычу сланцевого газа, мы обратились к гидрогеологам, в Артемовске существует Донбасс геология, которая еще в советские времена проводила исследования и разговаривая с геологами нам объясняли, что ну, для, для нас это будет действительно катастрофа из э, тех документов которые э, которые не предоставила ни наше правительство, ни для общественности, ни для депутатов, самому угоду куда Сланцевого газа. Территория, которая подходит вот этот проект, это вот как раз семь районов нашей области. Это районы, которые наиболее чистые в Донецкой области, в экологически грязные территории, самые грязные вообще в Украине. Да? Последние клочки земли, где есть еще лес чистый, где есть еще речка, где есть озера, которые ваши славянские, спасительные, лечебные. И э, здесь хотят поставить вышки. Так вот, чтобы вы понимали, э, сейчас нам говорят, что будут э, разрешения на 15 вышек. 15 вышек это только для разведки. Дальше их будут тысячи. Десятки тысяч по всей Донецкой, ну, по, по, по нашим регионам. Вы не можете будет, себе представить? Не это чтобы в промышленном масштабе добывать сланцевый газ. Сейчас рассказывают, в Европе добывают. Так вот, в Германии две вышки, в Англии пять вышек, но одна на земле, на, на суше, остальное в море. В Норвегии семь вышек, они в море находятся, не на суше. Единственная страна, это где в Польше 11 вышек всего лишь, и, и э, они добывают. Нам рассказывают 15 э, по Донецкой и Харьковской области, это только для разведки. То есть вышка будет стоять в каждом дворе, в каждом селе. Можете себе представить. Объясняйте людям, вот своим знакомым, родственникам, что э, у вас просто заберут землю. Те пои, которые у людей есть, на которые надежда, что э, будут как-то выживать, что будут как-то кормить своих детей, да, растить, учить изменили закон и есть такая статья для общественных потреб будут изымать землю то есть никто вам платить за эту землю не будут, никаких вам помощи эти компании оказывать не будут компания Shell, компания Shell обещает 2 миллиона долларов в год на развитие социальных проектов но кто увидит эти деньги, неизвестно. Какие проекты социальные, неизвестно. Компания Shell сами объяснили, что дороги они будут прокладывать только к своим объектам. То есть все не ждите, что вам проложат хорошую дорогу. Не надейтесь, этого не будет. Дальше. Куда они будут девать свои отходы? воду, которая отработана, которая загрязнена якобы небольшим количеством химических элементов. Но этих элементов более 500 видов. То есть это аммиак, это серная кислота, это все что угодно будет. Очистки, очистки в Украине таких технологий нет. Свою технологию они не привезут. Так в самой УОДе записано, что они будут... То, что не, не пойдет на вторичное использование, отходы, они будут бурить скважины и сбрасывать подземные пустоты. Какие у нас пустоты? Сегодня уже было сказано. Под вот Славянском это выработки соляных э, солей. То есть э, мы, мы прекрасно понимаем, что из этих пустот это, э, эти, э, вода с химическим Засучатся. загрязнением пойдет по всем нашим колодцам, по всем нашим речкам везде. То есть все это придет к нам гораздо быстрее, чем мы можем себе представить. И, наверное, последнее. Я не буду вас сильно загружать, потому что это слишком много Договор о расходе для продукции. Нам рассказывают, что у нас будет газ. Наконец-то мы освободимся от российского ИГА. Может быть, это было бы и хорошо, но на самом деле этого газа мы не увидим. 70% компании Shell будет отправлять в Европу реализовывать. 30% это для Украины. Из этих 30 основная масса ⁇ это частная компания. Мы все прекрасно знаем, кто хозяин этой компании. И да, это сын нашего президента. И этот газ да, если он и будет реализовываться в Украине, он будет реализовываться по коммерческим ценам. Совсем не дешевле, чем сейчас есть. Не надейтесь на дешевое топливо. Настолько будут загрязнять нашу землю, нас будут убивать, у нас будут забирать будущее наших людей. Так что не оставайтесь равнодушными, объясняйте всем. И еще, я понимаю, что будет резолюция, все. мало Я хочу предложить, чтобы по, по всем сердцам советам по городам люди стали собирать подписи. Я думаю, будет подготовлено такое звание и собирать подписи к президенту Верховної Раді и Европейский парламент. Шановна громада, я вам хочу сказати, тут ми что, зібралися дійсно без партійної символіки, потому что це питання. Кожного незалежно від політичного розповідання. І що саме головне? Я думаю, мене і так почує. <рес> так. Що хтось мене не чує, може гучніше. Чому це сталося? Сталося з тої причини, що в свій час для залучення, нібито інвестицій, було прийнято злочинний закон, яким було позбавлено місцеві і інші е, е, ради від права вирішувати, що буде робитися на цій землі. І це все потихеньку прикапнули всі депутати всіх рівнів. І сьогодні ми спожинаємо ці плоди цього закону. Що сьогодні в принципі від міської ради нічого не залежить, бо підписана ця угода, тільки ратифікується Верховною Радою, і більше ніким. І сьогодні тільки один шлях у нас вимагати або від Верховної Ради, щоб не було ратифіковано, або проводити референдум. І вже якщо ми пішли на то, ми повинні вимагати в цій ж резолюції, щоб відновили право міських, сільських і інших громад вирішувати, що буде робитися на їхній землі, щоб ті яких ми обирали, оті, що тут стоять, мали право голосу. Бо сьогодні навіть, якщо вони проголосують проти, все одно це не буде враховано. бо законом цього не передбачено. І ми повинні сьогодні вимагати, раз уже ця подія відбулася, то ми повинні відмагати, щоб віднову було право місцевих і сільських і всяких громад не завих. А не вирішувалася це олігархами. Чому ти Азаров тут пройшов? І ви ж бачите, що сьогодні, до речі, дуже серйозна ситуація, яка коли фінансувалися вибори Верховну Раду, тут золоті гори всім давалися пакети. і Все, якщо ми будемо проводити референдум, ніхто фінансувати його не буде. Ні в бюджеті для цього не знайдуть грошей, ні, звісно, не приїдуть олігархи сюди, теж фінансувати не будуть. І в комітету не буде стільки грошей. Ми такі ж прості люди, як і ви. І чому ми сьогодні вийшли? Ви ж бачите, ніхто не виходить. Всі місцеві так змовувати і депутати і Верховної обласної ради. Вони не виходять, бо це місцеві олігархи, їм наплювати на це все діло. Вони можуть поїхати кудись. Ми нікуди не поїдемо. Ми нам нікуди діватися. І тому треба про це думати і не шкодувати. Там якихось там 10 чи 20 гривень, коли виникне питання про те, що проводити референдум. Бо проводити референдум ми будемо за свої гроші, і це треба чітко розуміти. А для цього треба кожному сьогодні знайти цю інформацію. Донести до сусідів не треба соромитися, чекати і донести, щоб на 24 го числа було у 10 більше. Тоді з нами будуть рахуватися. Якщо буде мало, вони плювали на нас, на всіх. Даже якщо більше буде, ще невідомо ще буде. Це дуже головне. Тому сьогодні в резолюції і, і резолюції 24-го, що ми вимагаємо від депутатів Верховної Ради. Щоб відновили права громад на вирішення питань, що буде робитись на їхній території. Ми це не повинні забувати, тому що поганий депутат, гарний депутат, але це наш депутат, міський чи сільський. Ми його хоча б знаємо. А ті депутати Верховної Ради ми їх не знаємо і не бачимо ніколи. Так цих людей можна щось запитати ще і щось від них помагати з ними зустрітися і вимагати, щоб він проголосував проти. А від тих ми навіть їх не побачимо ніколи. тому треба це внести обов'язково в резолюцію, щоб громади вирішували. А то сьогодні дерева рубають наші? От дивіться, Шуткевич порубав тополі а, а, понад паркам. Заплатив штраф 4, а, компенсацію 4 тисячі гривень. А скільки збитків наніс екології? Чим ми будемо дихати? Кожен хто не що будує? Рубають дерева, всі ламають. А ми чим будемо дихати? Вони заробили ці гроші, поїхали собі на курорт відпочивати. А ми де відпочиваємо. Отут тут на цих озерах. Дивіться, славку рорт, що буде савкурортом. Скоро ми на савкурорт теж це не дрібниці. Починається з цього. Починається з того, що вони незаконно з нас вимагають плати, всякі ні за що, ні про що. Вимагають плату за те, щоб на озеро пройти, на наше озеро пройти, поставили паркан, плати. А сьогодні ми вже доросли до того, що в наші вгороди лізуть і вишки ставлять. А це все тому що не треба по дрібницях мовчати. Вот что я хотел сказать. И каждому, на каждом месте, где происходит что, и нужно, чтобы этот оргкомитет действовал постоянно. Незалежно від того, як це вирішиться з газу, бо у нас є куча других проблем. З тими ж деревами, з тими ж податками, невідомо за що, і іншими там. От я що хотів сказати. Вірний аплодисменти виступающим. Головне предложення, яке тільки що сказав виступаючий. виступающий. А а я не Шебаренка Михайло Костянтинович. А -а -а. Ну, якщо кому -то цікаво, то зі свободи. А в принципі, ми всі. Молодые, молодые. Чи, Костянтинович. Все украинское объединение свобода. Но мы сегодня попробуем без политики. Моя фамилия Березин. Я голова Донецкой областной организации Зеленое движение Донбасса. Сам, я. Не на, да, слышно, нормально, да? Сам я житель Константиновки. Я хочу сказать, мы очень по-доброму сейчас говорим. Мы все люди и все добрые люди. Нельзя так. Понимаете, все это очень до, по-доброму. Нельзя так с ними поступать. Эти люди понимают только язык ультиматумов и давление. Значит, мое предложение конкретное. Во-первых, ваши два депутата областного совета от партии регионов, которые проголосовали за это, должны нести за это ответственность. Кто виноват? Поэтому включите туда, чтобы они включены в список убийц природы Донбасса. Обязательно они должны быть персонально и они должны нести личную ответственность, если не дай бог где-то что-то начнется насчет природы, или не дай бог что-то по здоровью, вот эти два человека, с них надо жестко и четко спрашивать. И мы их должны найти, если будет действительно какие-то проблемы. Потому что от Славянска вы их выдвигали, и они от вас там проголосовали. Понимаете? Вот так получается. Кто за это предложение? Товарищи, понятно, что Все голосовали. Еще объявить территорию, минуточку, территорию беспартийных регионов. Скажу, <связь> я скажу это дальше. Значит, я сейчас скажу. Дело в том, что э, кроме этого, э, мы прекрасно понимаем, какие решения они вообще там принимают. Понимаете? Э, в комиссии по экологии депутатской из 20 человек 15 руководителей предприятий загрязнителей, Понимаете? Как они могут что принимать? Поэтому веры им нет нужно обязательно также принять решение, чтобы в этой комиссии были представители независимых организаций и партий, то есть оппозиционных, не только они, и контролировали, веры им нет, за каждым их шагом нужен контроль. И нужно, кроме этого, мы видим, что сланцевым газом не начато, понимаете, например, у нас в Константиновском Красноармейском районе сейчас построен самый большой свинокомплекс в Европе. 600 тысяч свиней. Понимаете, везде там 50, 70, и то люди задыхаются. И по технологии они все вывозят вокруг и высыпают. Они врут, что это там европейские технологии. Мы им говорим, сжигайте, делайте биогаз. Нет. Они мочу экскременты выливают вокруг на 70 тысяч гектар. Они уже взяли Константиновский район, Красноармейский Александров. Им веры нет. У нас отобрали Клебанбы. Великолепный ландшафтный парк. Теперь туда никто не может пойти. И Каждый шаг их, это шаг против нас. Поэтому должно быть еще предложение, конкретно этим двум людям хотя бы, они должны уйти в отставку. Кто за? Очень много левых бензиновых заводов и других, абсолютно левых, на них закрывают глаза прокуратура, налоговая, СБУ, понимаете? Просто там, ну это беспредел полный. Они, но они тоже загрязняют природу, и люди задыхаются, и ничего не могут сделать. Кроме этого, вот как пример, что вырубаются какие-то парки, и все. Мы пошли к людям и говорим, давайте вот ваши две улицы сделаем территории без партии регионов, раз они с нами так поступают. И вот люди стали называть свои улицы, свои дома, территории без партии регионов. Это единственное, что мы действительно сейчас должны объединиться вокруг этого. И я предлагаю, потому что они ничего не, не понимают, они не слышат ничего, понимаете? Они не хотят. Поэтому я предлагаю включить сюда, раз они нас так, мягко говоря, они нас изнасиловали, понимаете? Раз так, то я предлагаю признать территорию Донецкой области, территорию, инициировать нашим собранием территория без партии регионов и всячески значит, сделать все, чтобы они ушли сейчас, покинули свои посты там, и дальше, чтобы они не были выдвинуты, и, за пар... и больше они не, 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 не работали. И вообще партию регионов, как объединенную преступную группировку, надо просто запретить. В Первомайском районе, село Веселое, оно на расстоянии отсюда реально 100 километров, реально в принципе, плюс какой для Донбасса, то, что это водораздел между Днепром и Донцом. Но уже Шел анонсировала скважину Мечебиловская, это село Алисовка, это Близнюковский район. Это 60 километров от, Свят... от, от Славяногорска, то есть от Славянска. Значит, в принципе, два вопроса у Шел. Это они, они планируют двигаться по Юзовскому месторождению. Слава Богу, еще нету никакого движения. Но они очень активны, это договор о совместной деятельности СУКР нафтовыдобывания, где они планируют около 100 скважин по Харьковской области. И эта деятельность очень активно ведется. Значит, мы сейчас говорим 60 километров 40, честно сказать, это то же самое, что в огороде у каждого. Я был советником губернатора Авакова по охране природы и создал два национальных парка в Харьковской области. Так вот, когда мы изучали вопросы подземных вод в Дворичанском районе, то они формируются в Курской области. А Дворичанский район в Харьковской. Поэтому вопрос 40 километров, 60. Это у нас в огороде, это у нас дома. У меня непосредственно домовладение в Студенке. Я вырос в Везюмском районе, родился в изюмском районе, хотел бы, чтобы мои дети жили там же. Я вам честно скажу, я как эколог настолько понимаю серьезно угрозу, что если я в Везюмском районе увижу скважину шелл, я буду свое домовладение продавать. Я просто вам сейчас в двух словах говорю, что опасность очень серьезная. Значит, здесь два вопроса еще надо понимать. Вопрос экономический не решает абсолютно. Украина добывает 20 миллиардов газа, 17 миллиардов потребляет население. Тем не менее, населению продается газ по цене «Газпрома». Хотя отпускная цена Шибелинка нафтогаз около 500 гривен, это около 70 долларов. Даже если мы смешиваем 27 купленных миллиардов у России по 436 и по 70, 20 украинских, мы имеем 280 для населения, для всей промышленности. Поэтому моя точка зрения личная, что высокая цена газа на Украине выгодна всем, кто сейчас у распределения денег, власти. И почему? Только эта цена позволяет перепродавать. Мы можем перепродавать немецкий газ, мы можем продавать туркменский газ, только когда у нас высокая цена. Исланцевый газ, он подразумевает высокую цену на украинском рынке, потому что сам по себе он дороже той цены, на которую сейчас готов «Газпром» отступить. То, что сейчас идет шантаж, там 7 миллиардов выставили. Газпром опустит цену, только с наших, извините за выражение, лохов выторговать новые вопросы. Я депутат Краматорского городского совета Владимир Жалский. Я, мы в Краматорске начали эту инициативу буквально недавно. И сейчас уже у нас также набирает обороты. Что хотелось бы сказать, я бы больше хотел бы обратиться к молодым людям и тем, у кого есть интернет. Сейчас созданы группы в социальных сетях, в Фейсбуке, ВКонтакте, в Одноклассниках. То есть там мы координируем действия, там мы приезжаем на акции, которые проходят в других городах, там, в Красном Лимане, как к вам в Славянск приехали сейчас. То есть это проблема общая, не будет они решать отдельно Краматорск, отдельно Славянск, отдельно Красный Лиман. Поэтому мы там координируем действия. Сейчас у нас у многих есть машины, какие-то возможности, у кого-то микроавтобусы. Там координируются все вопросы. То есть мы вместе вместе дружно собрались, вместе приехали, поддержали, вместе... Разработали какие-то листовки, вместе разработали какие-то материалы. Поэтому я вас всех приглашаю присоединяться к этим группам. Все, большое спасибо.